Есть, Савелья, да, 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 да. Добрый день. любовь добрый день Представляю громадского варту Абалони. Я не буду рассказывать, как мы патрулировали оболонь э, на протяжении больше, чем месяца. Я не буду жаловаться на то, что сейчас этот процесс возглавляют совершенно другие люди, и мы остались не дел. На самом деле, это совершенно не важно. Мы здесь все собрались для того, чтобы сделать Киев лучше. И то, что происходит здесь сегодня, это больше похоже на дивишки портфели, которых еще нету, э, чем на реальное конструктивное сотрудничество. Э, мы, что мы попытаемся сделать? Что мы попытаемся сделать дальше? Следующий наш шаг будет это обращение к жителям Болони с просьбой принять участие в написании концепции развития Болонского района. С этой концепцией. Мы подойдем ко всем депутатам, которые будут баллотироваться в Киевский совет или, может быть, в районный совет, если они будут, и заключим с ними меморандум, подпишем о том, что не будут ее выполнять. Параллельно будут организованы органы, которые позволят контролировать деятельность депутатов, и, соответственно, вот с помощью этих двух шагов подписания меморандума и сформированных органов... Я уверен, что на баллоне мы сможем реально давить на депутатов, чтобы они работали на благо громады. Действительно, громада это новый механизм для нас всех. Мы все знаем, как оно должно работать. Но как его сделать, чтобы оно работало, к сожалению, знают немногие. Можно сказать, даже никто не знает, потому что нет реального опыта у нас. Валентина все расписано до деталей. Изумительно, прекрасно. Молодец. Это здорово. Но 20 лет она сидела и молчала. Понимаете? Она не пыталась передать свои знания кому-то другому. Молодец. Так, все, регламент. Секунду. Да, пожалуйста. Ну, запрошу его. Секунду. В нашей деятельности мы попытались использовать тот опыт, который был накоплен муниципалитетом Берлина по управлению городом тому каналу, как они принимают информацию от жителей Берлина и выполняют их решения. Муниципалит Берлина выделил 10% своего бюджета на реализацию тех предложений, которые жители Берлина сформулировали в процессе своей работы. И хотел бы призвать всех не спекулировать Майданом. Каждый стоял на Майдане. У каждого был свой Майдан. Кто такой? Был... Кто-то был под пулями, кто-то э, в тылу подносил бутерброды. На самом деле, мы все прошли этот Майдан. И сейчас нам нужно просто помнить о тех, кто, кого, к сожалению, с нами не И их совесть, с, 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 их души смотрят на нас. И как мы гряземся сейчас, вспоминая, там, я был на Майдане, я не был на Майдане. Это совершенно неверно. Просто нужно идти всем в одном направлении. Спасибо. Спасибо.